трекстопы изнутри. Присутствует комната отдыха, массажные кресла, телевизор, стулья. Здесь также присутствуют стиральные машины, где можно постирать, просушиться. Также дальше есть душевые, которые я покажу вам попозже. Душевые комнаты обозначены так. При пароле, при коде вводишь и открывается дверь. душевых. Большой душ. Душевая комната. Умывальник. Мусорное ведро. Ну, конечно, не обходится без нужного места. Как бы так. Проследуем дальше. Также на тракстопах присутствуют необходимые мелкие запчасти для машин, траков, для нужных дел, вещи. Продаются мини-холодильники для водителей. Масла автомобильные. Дворники. В принципе, все, что нужно. Игрушки. Кассеты. Медикаменты. И да. Сигареты. Холодильники и прочие орешки, еда, шоколадки, конфеты, словом все, что необходимо для небольшого перекуса, для еды. грубо говоря, мини-маркеты. Принадлежности для компьютеров, телефонов, GPS, наушники, видеокамеры. Холодильник с мороженым. Если кому-то нужно охладить душу. Микроволновка, если вы хотите разогреть свою еду. Также холодные чаи. Аппарат для Пепси, Фанты, Колу. Также есть кофемашины которые сейчас сотрудники заправляют пиццы, как вы уже видели. Банкоматы, где можно снять деньги. Еще одна микроволновочка, чай себе можно сделать. Кофе на любой вкус. Если не брать учет, что вкусы разные у всех сдобные. И, как я говорил, уже возле кассы в холодильник, где есть готовая еда. Пока на этом все.